Здравствуйте, дорогие друзья! Пришла еще одна посылка. Так, еще одна посылка пришла у нас. Значит, посылки сверток, свертки. У нас плата для льняного свертки. Так, ну я надеюсь, что плата не закосяченная, не то, что все будет хорошо. Так, вот, все дела. Бэушная, конечно. Ну, чем богаты. Все, если есть какие-то вопросы, задавайте в комментариях, я на них все обязательно отвечу. Ссылка на данную плату будет в описании. Все, всем пока.